Эта реальная история произошла в Пермской области. Приют для животных. Подъезжает машина, выходит дамочка и говорит: возле дороги бегала хаски. Наверное, хозяева бросили ее, немножко грустная и поэтому немножко агрессивная. Но все-таки ее жалко. Долго я гонялась за этой бедной собачкой по полю. Еле поймала ее. Заберите, пожалуйста, ее к себе в приют. Ветеринар открывает машину и офигевает. На заднем сиденье сидит волк. Настоящий, серый, матерый, с таким же офигевшим, как у ветеринара, глазами. Женщина голыми руками в поле поймала и засунула себе в машину волка, потому что он ей казался немножко грустным. Как вам такая история?